Так, ребят, если помните, пару месяцев назад выкладывал видео с этим скрипом. Раза 3 обращался к этим папуасам под названием дилер. Не смогли выявить причину. Смотрите, вот под сиденьем есть блок. Между этим блоком и вот этой вот поперечиной должна быть щель. Под весом щель закрывается и начинает перетирать блок об эту поперечину. Вот, вся проблема в этом. Значит, что делаем? Вот эти винты опускаем. 3 винта крепят блок. Сюда уплотнитель клеим и возвращаем все обратно. Вся проблема в этом. На будущее имейте в виду.